Всем большой привет, друзья мои! Сегодня я хочу почитать вам стихи о своей родине. Людмила Татьяничева, Урал. Когда говорят о России, я вижу свой синий Урал. Как девочки сосны босые сбегают за облачных скал. В лугах, на ковровых просторах, среди плодоносных полей лежат голубые озера осколками древних морей. Богаче, чем краски рассвета, светлее, чем звездный узор, земные огни самоцветов в торжественном сумраке гор. Я сердцем все это вбирала, свой край полюбив навсегда. Но главная сила Урала в чудесном искусстве труда. Люблю я огонь созидания в суровой его красоте, Артенов и домен дыхание, и ветер больших скоростей. Мне дороги лица простые и руки, что плавят металл. Когда говорят о России, я вижу свой синий Урал. Татьяна Фролова, Урал. Урал из древней сказки змей. В глазах мгла ледяных ночей, полярный круг над головой, хвост моет Каспий голубой, проносится за веком век, но все горят сапфиры рек, заря, как огненный кристалл, волшебный змей седой Урал. А в услужении у него змеевки, дочери его, распустят пряди дивных кос, полощут золото волос. Он прячет тайны древних гор, пещер глубоких и озер, подкинет яшму, изумруд, хозяин всех подземных руд, подарит россыпь хрусталей, пожар искрящихся огней, как очи льдистые богов далеких северных снегов. А на вершинах сотни лет колдует ночью лунный свет. Мир полный дремлющей любви, откликнется, ты позови.